Всем привет, и сегодня мы играем в 99 ночей. Давайте посмотрим обновление. Да, это обновление связано с... А вот эти классы, которые я сейчас покажу, да, да-да-да, вот эти новые классы, они вообще такие фиговые, но я их не буду покупать, вам показывать. Я просто лесоруба возьму и отправлюсь с вами играть. Я сегодня планирую выжить хотя бы 300, а может даже 400 ночей. Но если я не погибну, если я не умру, поэтому надеюсь, я не умру. Так, так, вот. Кстати, я нашел крутой VPN, и теперь я смогу спокойно заходить в Roblox. А то у меня, до того работаю, просто очень плохо работаю. Да, поэтому я смогу больше для вас Роблокса снимать. Но я буду снимать побольше, именно попробовать 99 ночей снять побольше, ребят. И побольше снять Брухевена, ребят. Брухевена я попытаюсь в Брухевене. Вот. Короче, сейчас мы будем добывать дерево. Кучу дерева нам надо, ребят. Не спрашивайте, зачем нам это нужно. Нам это нужно для прокачки нашего кроватки. Так. Это относим, это сюда. Сейчас сюда. Опа. Вы видели, да? Да. Открываем сундук. Побежали. Опа, огонь. Огонь сейчас потухнет, ребят. Огонь сейчас потухнет, ребят. Компас сюда ставим. Мы, наверное, не будем детей спасать, а? Или будем? Ну, я хочу попробовать не спасать детей, посмотреть, что будет. Вот. Да, ребят. Ну ладно, добудем сегодня мяско. Мяско поедим. И добудем дерево с вами. Добудем дерево, кучу дерева. Сделал лесоруб. Класс лесоруба. Потом я попробую поиграть с классом повара. И потом инопланетяне посмотреть, сколько я проживу максимум дней. Вы посмотрите, сколько у меня уже дерева, ребят. Офигенно. Дерево офигенно. А зачем нам столько дерева, вы скажете? Я посмотрю, где второй ребенок. А, у нас инопланетяне, ребят. Давайте спасем хотя бы первого ребенка, а? Дыш. Все падает. Ура! Побежали. Побежали спасать ребеночка моего. Моего ребеночка. Или не будем спасать? Или не будем сегодня спасать? Мы не будем сегодня, ребят, спасать. Мы сегодня походим, ребят. Ну, то есть мы не будем сейчас спасать, мы потом чуть-чуть потом спасем его. Да, у нас оружие. А, вот у нас есть оружие на нас сегодня. Нападают, ребят. Ай-яй-яй. Вы посмотрите, сколько у меня уже дерева, ребят. Нормально. Бам-бам-бам. Нормально, короче. Нормально, ребят. Короче, класс лесоруба это топ. Я вам советую все-таки взять класс лесоруба. Да. И взять какого-то другана, который будет готовить, шеф-повар, который будет. Также пускай будет у вас инопланетянин, потому что если вы 300 дней хотите прожить, вам нужно инопланетянин. Да, ребят, инопланетянин, чтобы спасти всех детей.
Если вы не хотите спасать детей, то берете класс лесоруба, чтобы прожить больше дней. Чтобы прожить больше дней, возьмите лесоруба. Если вы хотите выживать без детей и чтобы у вас было побольше еды, то берете просто повара, готовите еду просто и все. И детей спасайте, всех спасайте. Ну ладно, ничего страшного, что мы на них только сегодня пойдем. Также я попытаюсь выжить без детей. Да, я попытаюсь выжить без детей. Я попытаюсь... Чтобы выжить без детей, нам либо взять лесоруба надо, либо взять класс шеф-повара. Так что в следующий раз я возьму шеф-повара и буду на нем играть. И попытаюсь без детей выжить. Ну, без детей. Каждый раз, каждый день. Потом я попытаюсь взять снова класс лесоруба. И я пойду на этот раз с другом. Надеюсь. Мой план будет таков, что я буду просто добывать дерево. Этот друг будет... Конечно, мой друг будет, конечно. Вот так вот. Вот так вот. Вот так вот. Так вот. Так вот. Отлично. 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 И теперь нам нужно вот сюда бежать. О, видите, у нас выросло. День благодарения, все, ушел. Ребят. Мне кажется, что инопланетянин уже фиговый. Между шефом и шеф-поваром, между ним и лесорубом. Ну, смотрите, если брать шеф-повар, у него кастрюля, да, которую можно скрафтить в верстаке, по сути. Можно взять, конечно, лесоруба, своего друга, какого-нибудь, не знаю, и попробовать выжить побольше дней. 500, там максимум. Вот. И кристалл позабирать и еще пофармить. Я, конечно, пытался, но... Всем спасибо за просмотр. Всем пока.